Голубь. Ой. Голубчик, ты что, один, что ли? Один. Молодец. В магазин пришел. Вот такой. Ну покажи мне, да, сзади хули посмотрим. Ой, ёб, у тебя в бочиночке. Ёбана нахуй. Да это такое. На, держи. Деда забрали, поедем на рыбалку. Посидим, порыбачим, ручку взял. На рыбалку? Да. Ребятушки, привет всем. Завтра я уезжаю на море. Если ты хочешь быть в курсе всех тех событий, что будут происходить со мной в дороге и на море, вперед того, что будет видео, ребят, подписывайтесь на мой инстаграм, ссылочка будет в описании. Одиночка, может, здесь еще разместит. И, так что, ребят, все, я отдыхать. Спасибо огромное. Лайки не забывайте. Ну что, ребятушки, приехали мы на речку. Сейчас дед будет рыбачить, нахуй. Дедушка, держи удочку. Удочка большая, дед, смотри, нахуй. Пятнашка. Это... Червячки. Рыжий, баян-то бери, бля, хули. Я рычу, бля, писебиться надо мне. Сука, рыжий, баянист, бля. Рыжий, так ты на плечо нормально одеваешься. Пошли, может... А? Да тут ремень-то сломанный, который на плечо, видишь? Почему? Нет, он на плечо одевает. А выпить-то нету. Как нету? Пакеты, нахуй. Пакеты же там. Чего нету-то? Как нету-то? Ты чё, там же, на дне. Вон там бутылка, ты чё? Да бутылка пустая. Схуяли пустая? Да пустая, ёбана нахуй. Выкини пустую. Выкини пустую, и вторую найдёшь бутылку. Куда ты таскаешь-то? Вон, вон. Вот, сука, дед, блядь, засранец опять. Скажет, дед, блядь, мусорит нахуй. А, нет. Дед, крючок там, смотри, аккуратно, крючок отпал, блядь, сейчас. Я вижу. Ты сейчас за письку себе зацепишь, блядь, и всё, нахуй. Будешь рыбачить на письку, блядь. Все, пошли, рыбалка у нас. Эх, баянист, блядь. Рыжий баянист, блядь. Сейчас играть мы будем, блядь. Сейчас мы, Рыжий, может, будем это объявление напишем. Рыжий играет на свадьбах. Да, Рыжий? Дедушка, давай быстрее, рыбак. Давай, блядь, рыба ждет нас. Я снимал, все, нихуя нет. Меня-то не снимаю. Тебе? Не буду. Да, тогда ему пить не даем больше, если снимать не буду. Пошли. Рыжий, блядь, баянист, нахуй. Все, ребята, подошли. Здесь, помните, два дедушка шашлычки жарили. Сейчас будем. Че, Вовка, заебал баян нести? Да? Ну, сука, не сыграть нахуй сейчас. Так хуй. Меня рубит нахуй. Немножко. Дедушка, блин. О! Давай расчехляй свою удочку. Сейчас, погоди. Даже что, купаться пошел? Сделаю себе же на вечер. Дед, пойдешь купаться? Не, я не. А что нет? Вода теплая вообще. Не. Он в прошлый раз купался. Иди, сходи, покупайся. Не. Он в прошлый раз мылся у нас. Не. Почему? Я бы не могу удочку здесь. Я когда пьяный, я. Кому бьют? Когда я пьяный, я не лезу в личку. Так ты, блядь, сходи это по колено, помойся хотя бы, что, нет? Не, Рыжий помоется сейчас. Даже по колено не пойдешь, ты. Рыжий далеко такой не уплывай, за буйки не уплывай. Ты где, да? Тем более. Ну все, давай, я счехляю. Сейчас Рыжий залезет, и это Рыжего будем ловить, хули сейчас. На удочку. На его на червячок, нахуй, на Рыжий что. Дед не знает, наверное, как расчехлять, нахуй. Ну, конечно. Ну, когда один покажет, сейчас, блядь, смотрите, нахуй. Знаю, что у них пятиметровка, дед, блядь, смотри, нахуй. Там немножко расслабь, дед, вот здесь. Расслабь немножечко, все, и так будет натянуться, вот так, раз. Ну, дедушка, блядь, умеет, блядь, удочки расчехлять, нахуй. Ну, жопа, блядь, штаны, ебать, трусы. Не штаны, а шорты, нахуй, да, Рыжий? Нормальные трусы. Да, сейчас. Мужицкие. Сейчас. Все, погнал. Все, вот это буду. Стринги, Рыжий, может, я стринги купить? А чё, ебанулся? А чё, стрингой бы, бля, прикольно было бы, Рыжий? Да, дед? Рыжий во стрингах, нахуй. Жопу полосочку. Ну, бля, дед заебался же пятиметровку расчехлять, блядь. Дед, давай я тебе помогу, блядь. Сейчас три года будешь это делать. Ты, блядь, доживи до дедовского, да, дед? А нахуй, нахуй, нормально. Пойдёт. Нет, я знаю, блядь. Сейчас дед, блядь, этой удочкой, ну, тот берег будет закидывать, нахуй, длинная, блядь. Только хоть самому помогай, блядь, нахуй.
Ты кольца-то хоть делай, блядь, нормально при управлении? Так вот ты делал, что? Не, вон, вон. А тут-то что? Почему? Пропустили, наверное. Все? Нет. Вот. Сейчас там этот крючок, мучок. Вот, ты все. Нихуя, дед, блядь. Надо было крючок-то вытащить, хоть, блядь. Куда же забрался, ты пошел, дед? Да он так это. Так ты это, что ты делаешь? Нормально. А? 6, даже 6 метров нахуй. Нормально? Эй, дед, не нравится, въебить тохи, да и все нахуй. Удочки. Да что, ну, блядь, не знаю нахуй, чтобы нравилось, все тебе нахуй. Рыжик куда-то пошел, все. Все, рыжик, заходит, на, дед, на все. Вот, че, рыжий, нихуя? Хорошая? Все, что ли, искупался? Ты хоть пальцами по воде постучи так. Тыщ. Ебанулся пальцами. Я еще туда нахуй пошел. Нихуя у тебя ногти, блядь. Нахули, блядь, нормально нахуй. Там по деревьям лазит нахуй, да, рыжий? А не, в коряге просто попал. Куда? В коряге. В коряге. Ну, Вовка, чего? Дай червяка. Своего. Два дня в лесу вначале валялся, не мог на корячках вылезти. Третьи сутки только не найдется. Я тут попить не люблю. Попить-то не любит нахуй, Вовка? Вообще не любит, да. Ну, пивной чуть-чуть переборбок. А, ну, видишь, хорошие червяки. Так хоть сам ешь, блядь, нахуй. Дедушка, вот я тебе удочку, наверное, потом... Подарю тебе, будешь, блядь, рыбу ловить и продавать нахуй. Нет? Не хочешь? Ты сможешь хоть? Вот, ребята, хочешь помочь человеку, дай ему удочку, пускай он идет зарабатывать себе пищу. Вот все. Дед сейчас, блядь, он, правда, не видит. Очки надо деду купить, наверное, блядь. Или лупу. Дед, ты что, давай я насажу человека. Ты, блядь, насадишь, блядь, делюсь деду нахуй. Ай, дрожи уже, писит, блядь, паскудник стоит. А то, что купаться, искупался, залез и вся, и вылез. А, деду очки, наверное, купи, да, дед? У тебя, дед, зрение плохое? Хорошее? Читать не могу. Ну, ты не читай червяка, насаживай, хуй ты его читаешь? Да я насаживаю. А, ну ты читаешь, блядь? Насаживаю. Ты меня зимой спрашивал? Сюда я закидывал. Вова, ты купаться-то умеешь? Нет, у тебя жало, видишь, я видно. Умею. Я вот тебе и делаю. Нет, ты, наверное, не умеешь, сейчас увидишь. Дед, можешь тебе очки купить, а? Не надо. А что, читать будешь хоть? Давай очки тебе купим. Но. Ну а то в помойке, блядь, не видишь нихуя, что наберешь всякую хуйню, блядь. А потом, наверное, вкидываешь, блядь. Все, бачить пошел. Ты немножко это, подлиньше сделай. Не учи нахуй, деду. Ему 71 год, да, дед? Сопля какой-то учит нас, блядь. Все. Подсекай нахуй. Какой подсекай? Вот, дедушка, везде. Ты траву-то подогни. Да иди ты. Нахуй. Вот так вот. Как будто я не знаю. Давай. Клюй большая и маленькая. А что не плюнул на червячка там? Вот плюнуть на червячка-то. Так. Я не плюю. Ну ты что, рыжик, иди, блядь, оттуда из заводи рыбу шугай сюда, нахуй, на дедушку эту, на. Иди ноги помочи и рыбу подкорми. У меня нормальные ногти. Ну иди хоть от рыжего откуси ногти, блядь, чё? Ага. У тебя нормально, а у рыжего взял бы на ноге, он большой откусил нахуй. Сейчас только напьется и будет кусать ногти рыжему. Пятерку заводит. Опять юморит. Пятерку заводит. Где, блядь? Пятерку свою запускаешь, блядь. Тут нету рыбы. Как нету, да все равно же есть, ты что? Как нету? Да есть. А куда нам делать? Сейчас рыжий зайдет нахуй, искупнется там, у него всякая это обшелушится, и рыба по кормежку подлетит нахуй. Чего ты так постоянно держишься? У тебя что, спина что ли? Да. Болит вообще? Хуй всю жизнь проработал как тариф. А за пиво зачем? А? Пить начал зачем? Заебался-то 300 рыбу, а? Да?
Баба вот умерла и начал хуярить. А, причина у тебя, да, нашлась? Да, и этот козел вымер. Давай, оба, рыжий пошел гнать рыбу нахуй с тайми. Оба, а, рыжик. Ах, блядь, паскудник нахуй. Заебись! Нихуя рыжий боком плавает, как, блядь. Рыжий, далеко не уплывай. Холодная? Над рыжий купальщик. Дед, ты хоть смотришь там за поплавком-то? Да, конечно. То рыжий сейчас подкармливает рыбу-то уже. Да он типа плывет, он сам идет пешком. Нет, на. Рыжий счастливчик. Яйца такой пошоркой, блядь. Паскудник, рыжий. Дедушка, что клюет, нет? Нет. Можешь перезакинуть, нет? Не надо. Надо парком, это, парком подкармливать надо. Пирожок возьми, немножко тесто оторви и подбрось. Что ты возьми, я на крас размочи, дед. Подкормли хуй. А? Хлебушек. Ну вот хлебушек, пирожка оторви там этот, тесто туда, и все хотя бы им подкормли. Хули. Опачки, рыжий. Эфтиандер. Водолазы ищут клады. Так и кладов мне не надо. Рыжий поет песни нахуй. Давай, дед, перезабрасывай. Да, блядь. Ты это вытяни немножко леску-то. Деда. Давай, созвонимся. Леску вытяни чуть-чуть. Да нет, что, наверное. Я сейчас канал поеду. Попозже, давай, я позвоню тебе, давай. Все? Накопался? Заебись. Вот, блядь. Рыжий, сразу видно. И в тяндер. Да, рыжий? Нормально. Что там на глубине, блядь, творится? Да вон. Рыба не щекатит, ничего там за ноги не нормально вроде. Вот рыжий такой, блядь, прилизанный, блядь, паскудник, блядь. Блядь, попался зато. Молодец. А дед, блядь, дед он уже две рыбки поймал, блядь, на уху. Случилось. Ну все, рыжик, что ты, блядь? Чё? Как у вас дела-то, нахуй? Накупались? Чё? Нота, блядь. Ну давай, рыжик, хоть что, бац, хоть на баяне, блядь. Ну, блядь. Три струны, нахуй. Дедушка, что там удочка у тебя? Клюет, не клюет, перезабрось. Да нихуя не клюет. Ну иди, да, собирай ее, хули, да. В другое место потом поедем. Ай, их и танцуют, блядь. Да. Ты хоть кнопочки-то хоть нажимай, блядь. Чё за... Дед, пой хуй. Ты пойдешь. Ха-ха-ха! Ты восходник давил. Ай, как играют рыбы, блядь. Че, клюешь или нет? О, блядь. Я смотри, заклевал уже. Нихуя тебе, блядь, рыжий играет. Дед клюет, нахуй. Вот. Там уже, наверное, блядь, рыба сом, нахуй. Червяк повешался. Не хочешь купаться, потому что... Ах, хорошо, надо еще искупаться. Че, пошел, что? Купаться, чтобы купаться шел. Еще. Ну давай, рыжий, блядь, купайся, обсыхай, блядь, хули. Поедем. Давай, рыжий, ой, это. Дед, блядь, в камыши перезабрался, может, щучка клюет на червячка тебе. Ну. Ах, рыжий, паскудник, блядь. Пошел купаться, блядь. Вот рыжий, блядь, купальщик. Рыжий эфтиандер, нахуй. Да, дедушка? Папочки. Не знаю, что рыжий не хочет купаться. Ой, дед не хочет купаться. Когда я пьяный, я не лезу в воду. Да ты, блядь, ты трезвый. Не умею. Ну иди, посадись-то,
Я не. Рыжик, как, кайф? Ладно. Вот будут рыжие, я приду, помоюсь, и все нормально. Ну иди, дедушка, покури хоть, посиди. Давай, сейчас все рыжие обсохнет, будем собираться туда, хули. Ну что? Повезем домой вас, хули. Тебя куда везти-то? На свой. Куда? Ну, к бункеру. А что там, там не живешь, хули тебе там делать? Так я оттуда уйду. Ну я в воскресенье. Да, дед, я понял, что ты. Пошли, дед. Я там буду. Угу. На камушке буду сидеть. Угу. Ну давай, собака рыжая, блядь. Вот пес рыжий, что творит, блядь. Иди, рыжая, растыкай, да поедем уже домой, хули. Удочку-то иди, сворачивай рыбак. Сейчас, пока там сыграю. Где, блядь? Сыграю? Я соберу. Нет, ты хоть. Это сама, сыграй. Че, я сыграю, что ли? Блядь, не умею. Ох, учись, что ты, блядь. Дедушка Лёня что сказал, блядь, никогда ты не... Умеешь играть, блядь? Нет. Дедушка только на нервах умеет играть, да, дед? И на нервах не умею. А на водке? Да сними, да и будет. Так-то барышня и дети. Да, она потом уйдет к рыжему. Да. У рыжего увидит шишку, блядь, идет к рыжему. Нахуй бросит. Ой, дедушку, блядь. Развернулся, да выжил спокойно. Дедушка, какой пирожок съешь-то, что ли, блядь? Че там смотришь, блядь? Опа, блядь. Баночки не выбрасывай, блядь. Да пошел ты нахуй свои баночки, да, дед? Скажи. Пашка дал нам денег. Я не беру. Почему? А что ты сейчас собираешь? Медяшку. Нихуя ты, дед, какой, блядь, жизнь. Сейчас по медяшке только, да? А где столько медяшки, да, находишь? Да хули. Каждый день ты. Да получается, когда ты... Рыжик-пыжик, да. На 1000 сдавал. Бывало на 1000? Когда и на 500 сдавал. А когда и? Когда я хуй что сдал, да? Да. Нет, самое большое, сколько ты, сколько сдавал? Самое-самое большое. 1700. 1700? Охуенно, блядь, шикал. А рыжий ты и на пятерике сдавал, бывало, блядь. Кого? Металл-то, блядь. Помнишь, сука, кабель выкапывал, паскутик? Ну, это не считаться. Сука, падла. За день, блядь, 5 косарей пробухил. Падла рыжая, блядь, сука. Ну, нормально. Мы, Паша, пропиваем. Пропиваем каждый день по 300 рублей. То есть каждый день по 300 рублей, у тебя такая норма, да, пробивать? Нет, ну когда и есть, а 400. Нет, а что ты его покупаешь на 300 рублей, пробиваешь, что ты покупаешь? Что я покупаю? Курево покупаю. И допинг, самое главное, допинг. Все. А жрать вот здесь, помой, на помойке находишь жрать? Нет, булку хлеба, да молока и возьму, и все. Ну а что, с помойки не ешь, что ли, блядь? Рыжий, а мне похуй, я с помойки. Рыжий жрач ел, ну что, хуй? Я не. Мне похуй, я с помойки сажу, я даже... Хлеб пустить от него, дымок идет даже этот пенициллин. Не, вкусная не, штука, не. Кстати, полезная. Зато не болеешь. Никогда не ел, что ли? Врет. Не болеешь. Врет нахуй, дед, перед, да? Блять, клянусь, нет зубов. Что, не ел, вас помойки? 4 года, что ты, а где ты денег с такой много? Каждый день наберешь. Мне похуй, я с помойки ем, нахуй. Выпить наберешь, и курить. Ну, так а кушать-то тебе хочется. Зато одни в аптеку ходят, а мне в аптеку нахуй не нужно ходить. Я уже, блядь, хуй знает на сколько лет впереди, нахуй. И не кашляю, ничего, нормально, нахуй. Вы железяки? Да. Алло, блядь. Баночка? Зайдешь сам? И баночка. В аптеке, блядь. Стоят там вот такой список, блядь. Баночки. Список вот такой, что один Антоха бомж попадает в кадр, блядь. Тоха бомж. Дедушка, ну дай да, удочку сворачивай, в другое место поедем, блядь, потом в следующий раз. Давай, выпей, пирожок закусти, нахуй. А так не кашляй, иди скупайся, нормально будет, освежишься. Иди скупайся, деда. Бля, хотел ему кофту взять, забыл, блядь. Постоянно говоришь, блядь, хотел. Сейчас на колонку поедем. Слушай, постоянно, блядь. По-моему, он сейчас кофту снимет, баян наденет, будет в баяне ходить. Ногами хоть походи по воде. Так, апостол Андрей, блядь. Утонешь. Апостол Андрей ходил по воде, блядь, дед, блядь. Как вы так пьете эту водку? Как ты пьешь это пиво, да? А как ты пиво пьешь? Вопрос я тебе. Вообще ничего не пью. А, вот, кстати, вопрос тебе, блядь. Как ты пиво пьешь? Я вообще не пью. Алкоголик, нахуй. Заебал, не снимай меня. Против... Да ты нихуя сидишь прямо тут, блядь. Иди на баяне, баян поставь туда, сядь на баян. Давай играем. Давай, играй быстро. Кто, я, что ли? Да. А кто, я, что ли? Вот когда, Антон, вот когда малыши, карандаши у тебя вырастут большие, вот,
Кушаем. И когда придут к тебе домой, а вы с мамой, с папой, ну, мама с папой, ну, захотят так, ну, культурно отдохнуть дома. Ну, а тут, короче, ну... Достаешь баян свой, блин, раз, начинаешь играть нахуй. Тебе домой приходят, ну, твои любимые дети. Так, извините, старики. Ну, давай быстрее к этому старики, делу. Куда, извините, что ты так, хочешь? Папа, ты, не торопи, блядь, что перебиваешь? Папа, ты на кухню готовить. Мама, ты стол готовишь. Так, папа, не забудь свой баян поиграть. А мы будем отдыхать. Нормальная штука. А как у меня племянница? Я вначале нихуя не понял. Я вообще ничего не понял. Ты что сейчас? Сейчас поймешь, когда у тебя вот дети. У тебя дети есть? Есть. Ну, ты же знаешь, что, что есть. Что... Вот. Когда приду. Что я сбил? Вот это моя невеста, это моя. Это мой муж, ну, будет будущий. Ну, твой зять, короче. И потом будет из затылки. Рыжий так долго ведет к этому, блядь. Вообще. Че долго-то идти? Он сам к этому скоро придет. Подожди, они вырастут, им лет по 16-18 будет. И нормальная штука. Ну, молодец, на хорошо. Что сказал, блядь? Чем сказал, блядь? Бабушка дарит нахуй игрушки. Дедушка нахуй. Удочку собрал, блядь. Рыжий, видишь, громкость добавляется. Ты что, нахуй? Погромче, потише, нахуй. Все, нормально. Саморезы, главное. Ну, все, рыжий, блядь. Домой, нахуй. Хули, рыжий, остались тут у меня по соточке, а с дедушкой еще тогда дам вам, хули. Даже не нашли бульдога со Светкой, держи тебе соточку еще. Дедушка, иди сюда, паскудник, на еще тебе соточку. Хули. Там судочка, о, видишь, дед, судочка. Дед, блядь, побежал бы с соточки, на, дед, тебе сотку еще. Хули, туда. Спасибо. Пожалуйста. Сложил, сложил, все? Да. Ну, блядь, видишь, как дед молодец, нахуй. Значит, держи ее, понесешь, сейчас багажник положим. Че, рыжий, блядь? Одеваемся? Где ты на пироги, ты возьми себе в пакет, положь пироги. Я тебе там водки вам дам еще. Да поедем. Рыжик, раз, денежка, раз, в карманчик, нахуй. Хапчик, нахуй. А что не в трусы, как обычно, не прячешь, блядь? Кармашек еще не пришел. Это черви. Черви, это с собой забирать. Да не, вот сюда, где ты не прячешь, ты их вот сюда. Полож, кто-нибудь рыбачить придет. Или пойдем, рыбакам дадим, что? Или ты домой заберешь? Домой. Ну, конечно, завтра возьми. На рыбалку поедем. Да, забери, а что они? На Ревсинскую поедем. На. О, на Ревсинский поедешь, завтра звони. Не, он поедешь. Не поедет. Сколько поедешь-то? Не, Васька поедет. А то ты тоже поедешь, нет? Нет. Я не рыбак. Просто поедешь, в гости заезжай. Да. Тоха ждет, ну, тебя телефон, дома, да. Телефон отремонтирую. А у меня, знаешь, я могу с Турчиным брякнуть. Ну, только опять на твой телефон. Ну, ты я же кидал свой номер. Видишь, как рад ходит. Во сколько поедешь? Да он не поедет завтра, что ты добавил? Он не завтра к веранда. А, нет, завтра, короче, сеструха за ягодами едет. Теперь. За черникой. В этом году что-то черники вообще мало, кустики какие-то бедные. Она же у меня, блядь, там этих. Ребят, смотрите, какой муравей, блядь, здоровый, блядь, ёпсу. Нормально. Сейчас держу, как цапь на за яичко, нахуй. Да не, ну они кусаются сильно, конечно, больно. Меня один укусил за яйцо, кстати. За яйцо? Ну, больно, нахуй. Это, короче, 58-я точка, это в Курганской области. Есть такая штука. Да погоди, дай пошутить. Да, что ты доробишь рыжего, блядь? Правильно даже? Не спеши никогда. Ну, ты что, жить, что ли? Да? Посмешишь людей, насмешишь. Да, скажи, ну, сейчас. Вон так только уже рассмешил меня, да. Посмешил. Жена тебя не потеряет. Так что через неделю вернешься, ничего страшного. Будешь жить, блядь, где там бомбалюки, нахуй. Че, бомбалюк оборудование? Да. А он только не залезет туда, нахуй. Научим тебя. Это ладно, я бы. Да мой люди скажут, золото родное, ты мне шкаликов купила? Шкаликов. Мне пару штук мало будет. Шкаликов. Это рыжий паскудник, скажи. Сразу тебе. Дедушка, что, как у тебя дела? Кушаешь, пирожок кушал? Пирожки взял? Угу. Я сейчас приготовил. Это ему баян. Пусть тащит он. Ну, рыжий еще раз берет его, баянчик. Эх, играй, блядь. Не умею. Паша вот бы умел бы, сыграл бы, но не умел. Ну ничего, дедушка, надо учиться, нахуй, никогда не поздно. Ну куда уже? Че, рыжий, баян, забирай свой, нахуй, поехали.
Дедушка, удочку бери, принесем до багажника. Перенести нахуй, я, блядь, не проведи. Васька завтра на рыбалку поедет. Опа, все нахуй. И рыжий наигрался нахуй. Все. Поперли нахуй ряда. Кабанам, блядь, музыкантам надо. Зря тащил баян, блядь, рыжий паскудник. Да хули клавиши-то все наебнутые, блядь. Ну давай, к следующему воскресенью отремонтируешь его, будем играть нахуй. А он, Савик, куда мы нам отремонтируют его нахуй? Да нахуй ты медь, дай, да все, медь. Там медь есть. Нахуй нужен. Че, будешь ремонтировать его, что ли? Да, Савик, куда он, пусть играет. Вон, вот, на поляну в огород посажу, пускай наебут. А то его колеса машинки уже заколебали маме. Да? Ну, конечно, они там ему понакупали. Дед начальником каким-то работает там. Короче, короче, ты найдешь, куда баян пристроить, да? Конечно, Савик обрадуется баяну. А так-то, ребята, зачем рыжему баян, хер знает. Знаете, я послушал, зачем козе баян? Рыжий, да? Да. Баянчик. Нормально. Рыжий баянчик, нахуй. Музыкант. Молодой бы был бы, я бы не... Дед сейчас девушку... Стоит, он говорит, блядь, сейчас бы эту бабу, блядь. Я говорю, деду, ты заебал, тут тебе нахуй не надо, хуй поймешь. Тебе вообще хуй поймешь. Что ты вообще хочешь, блядь? А что, надо, дед, нет? Да, конечно, надо, блядь, у него уже все. Предел, нахуй. И не дрочит он, дед, блядь, и... Не. У него даже за шиворот, он пирожок ел, у него за шиворот лук, блядь. Дед, что, как так? За шиворотом, на шивороте лук у тебя. Как так пироги-то ел, блядь? О, блядь, весь в луку, блядь. Здесь, что ли? Да. Не, ну ты же сказал, дед, то, что тебе ничего, никого не надо, блядь. А сейчас ты идешь и говоришь мне то, что тебе бабу надо. Знаешь. Что знаешь? А ты бить от меня, да, скажи? Глазами смотришь. Носом кончаешь. Да? Носом кончаешь, ну, так да? Я же тебе сказал, давай бабу тебе найдем. Найдем? А это сейчас дороги попьете. Ребят, рыжий делит вот водочку. Всем говорю. Пару пачек сигарет. Не, вон, это вон, у вон, тебя где-то. Вон, сидит рыбка. Он же есть, сидит, что, две пачки. Там вот две тебе. И так, пиво еще там. Две, да? Там а надо, значит, по там по пачке по одной нам. Ага. Че? А еще я буду курить. Не, вот, слышь, вот у тебя две. Луком вот так ел. У тебя две. И также по одной. Там по одной, и все. Тихо! Баян. Че? Давай. Нахуя козе баян, блядь? Хуя я че, блин, ну женщина зря попросил, что ли? Разберешь потом дома. Все, поехали. Дед, потуда здесь не сидись. Куда? Дед, и все, блядь, куда нахуй рыжий сказал, блядь? Рядушки приехали, дедушку привезли нахуй. Дедушка пошел. Спасибо. Все, воскресенье, как обычно, да? Как обычно, там, а меня. Давай, все, с жиржем целуйся нахуй. Все, не надо я. А как черт Ладана боится. Поцелуй рыжевский, да? Страстный. Я не убиваю, блядь, уебу. Смотри, бабушки заулыбались. Боится. Давайте. Давай. Кто хоть целую? Давай, дед, воскресенье. Да. Ну давай. Дед, давай, пока. Иди, рыжий, тебя поцеловал, дед. Ухо-то. Да, давай, пока. Давай, пока. Ты где живешь-то? Везде, нахуй. Ты где живешь? Я приеду потом, где ты живешь? На каких трубах? Я не знаю. Рыжик, давай, пока. Ну, давай. Давай, рыжий. Что, я в речке-то искупался? Да. Так что все нормально. Давай, рыжик, тоже пятерку держи. Давай, рыжик, все, если все нормально, как и договорились, я постараюсь договориться, общать не буду. Ну, если пустят нас в баньку. Договорюсь, знаешь, баньку пойдем. Все, давай, рыжик. Пока. Подожди, пойдем баян мы доставать. Ай, сука, я думал, бля, сам себе баян. Нихуя я хотел. Хотел у рыжего баян, блядь, забрать. Отжать, сука, ну рыжий паскудник. Ах, Васильевич, паскудник. Это рыжик паскудник, блядь. Не дает Павлу Васильевичу баян, блядь, отжать нахуй. Ну, Васильевич, вообще я бы не делал. Игрушку у ребенка увезти. Ай, блядь, играй гармонь нахуй, да? На тебя, смотри, к этому на передачу играй гармонь нахуй направить. Ну все, рыжий, до воскресенья. Давай, если что, у тебя цифры есть, набирай. Давай. Ребятушки, ну что, вот так и закончилась очередная съемочная день у нас. Поехали мы домой, ребят. День, все, ребят, бля, хоть Павел Васильевич устал, бля, загорел нахуй, сгорел на работе, на подписан на канал, пальцы кверху, на группу ВКонтакте не забывайте. Антон Васильевич, пока. Прощается с вами тоже, нахуй, давай. Все, пока. Все, чао, какао.